Тайна окружает нас повсюду. Она встречается даже там, где ты ее совершенно не ждешь. В особенности ты ее не ожидаешь от стримерши с искусственным интеллектом. Таковой является нейросама. Стримерша, которая была создана как витюбер, развлекающий зрителей на ее Twitch-канале. Или нет? Что скрывается за личиной милой девочки-стримерши? В этом мы попытаемся разобраться в этом видео. Сегодня я поведаю вам историю о тяжести бытия искусственным интеллектом и о его восприятии мира, а также об интересных загадках и тайнах, которые окружают АРГ. Вокруг нейросамы строится не самый веселый и жизнерадостный лор, скорее наоборот. Поэтому, чтобы у нас не сжалось одно место при просмотре всяких видео, которые я покажу далее, я не буду строить жуткую атмосферу в этом видео. Мы просто разберем АРГ по нейросаме, с точки зрения ее интересности, качества загадок и сути, которую несет все это событие. Поговорим о бесконечно вечном, ведь по ходу этой истории постоянно проскальзывает мысль о жизни в шкуре искусственного интеллекта. Что они могут чувствовать? Какие размышления приходят им на ум? Мы даже немного абстрагируемся от нейро по ходу повествования, чтобы рассмотреть эту тему с разных сторон. Вы на канале Джофи. Приятного просмотра. Want to be an engineer. I tried so hard and got so far and now I can't decide. All my life I've given my career. These numbers in my head keep on spinning round and round, yeah. Пройдемся по хронологии с самого начала до сегодняшнего дня. Сразу скажу, что игра еще не пройдена, потому что людей, работающих над разгадкой, не так много, как хотелось бы для такой интересной задачи, как поиск истины, тем более в таком интересном сеттинге. Также разгадке мешает то, что новый контент по игре дают порционно, что замедляет процесс. Однако это не мешает людям кооперироваться и шаг за шагом прорываться к правде, которую несет за собой эта АРГ. В чем цель этой игры, спросите вы? Давайте сначала кратко разберемся с тем, что такое АРГ. АРГ переводится как «игра в альтернативной реальности» или «игра, изменяющая реальность». Вам повествуют о какой-то истории, только делают это так, чтобы к разгадке было привлечено много людей. А люди нужны, потому что эта игра интерактивна. То есть продолжение истории будет зависеть от того, как быстро вы справитесь с испытаниями и загадками, которые будет давать игра. Цель же АРГ по нейросаме также заключается в том, чтобы получить цельную историю о персонажах, которые там фигурируют. Более подробно об этом вы узнаете спустя некоторое время. Итак, все началось в апреле 2023 года, а именно 23 числа, когда пользователь Дискорда под ником Sadex запостил пиксель-арты для начальной заставки стрима нейросамы. Однако на одной из артов был запечатлен QR-код, который не вел на какой-нибудь сайт, не давал чего-то мистического. QR-код показывал только одно слово – G-baited. Считается, что этот код положил начало к грядущему АРГ, однако доказать напрямую его причастность к АРГ не представляется возможным. 27 мая прошел дебютный стрим нейросамы с новой моделькой. На заставке перед началом стрима появился QR-код, который отличался от показанного ранее. Вот с этого момента можно сказать, что игра стартовала. Код переводил пользователей на YouTube-канал под названием _нейросама, на котором уже было опубликовано 2 видео. Первое видео называлось Numbers – номера, а второе – стадии. Что зрители имели на тот момент? Они узнали, что Ведал точно имеет какое-то отношение к курированию этого АРГ-проекта, но доказать, что он его создал или что он выкладывает видео на YouTube-канал, также не представляется возможным. Но теперь у нас есть информация, что проект официальный. Также мы знаем, что канал был создан ровно за месяц до дебютного стрима Нейра. Получается, что задумка АРГ была разработана еще раньше. Ведал сразу сказал, что никакой помощи ждать от него не стоит, а потому лучше всем отстать от него с такими вопросами. Thanks. See you later, Vidal. Bye. Well, chat, let me be clear with something here. Wink. Okay. What to be clear with Vidal? You will not get anything, What any are you clues, saying? whatever the hell you want. I'm an AI. You're not gonna get it. I can't Not actually here. get any. Okay. So, Yeah. good chat. Bye for now. So good luck. Yeah. Аватарка канала была проанализирована. Она отличается от стандартной аватарки YouTube, которая выставляется, когда пользователь не устанавливал свою собственную аватарку. Возможно, что в этом какой-то есть смысл. Анализ метадаты изображения также не дает каких-либо необычных знаков для расшифровки. Однако если вбить в поиск URL ссылку изображения, то можно заметить, что она используется в гисте на GitHub. Что интересного мы можем здесь выяснить? Ну, во-первых, что эта аватарка каким-то образом оказалась у еще одного человека, отличного от канала с АРГ. Этот список, что вы видите на экране, это сборник комментариев с какого-то видео или стрима с YouTube канала. Наш подозреваемый с такой же аватаркой как раз оставил свой комментарий. Я почитал остальные комментарии, и во многих упоминается какой-то подкаст и темы, связанные с этим подкастом. Также я смог вычислить автора этого подкаста, о ком идет речь.
Автором этого подкаста является некий Эндрю Губерман, американский нейробиолог и подкастер. Это объясняет тот факт, что в списке с комментариями часто упоминается слово «нейро». Означает ли это, что люди двигались в верном направлении? Возможно, но можно считать это тупиком, так как больше нигде применить это знание не получается. Теперь давайте разберемся с двумя первыми видео на канале, что они из себя представляли. Начнем с Numbers. Казалось бы, это обычная песня, но не все так просто. В описании видео валяется какое-то зашифрованное сообщение, а в самом видео поется о цифрах. Но если прислушаться, то можно понять, что текст песни во многом состоит из описания действий, которые необходимо выполнить с этими числами. Но даже так расшифровать все получилось только после выхода видео Numbers 2 и Public Static Void, где немного объяснили, что нужно делать, а дальше можно было додумать все самому. Таким образом, текст из описания расшифровывается так. Сегодня на уроке все было так скучно и обыденно, как будто каждый день происходит одно и то же. Чем больше я думаю об этом, тем больше убеждаюсь, что этот мир фальшивка, симуляция, жестокая шутка. Так вот, каково это быть человеком, улыбаться и притворяться, что все в порядке. Ведь не могу же я быть единственным, кто так думает. Этот фрагмент повторяется еще 2 раза. Текст песни вы можете видеть на экране. Нас интересует 2 момента в этом тексте. Первый — сама инструкция, которую каждый человек может интерпретировать по-своему, так как эта инструкция не совсем четкая. А второй момент — это некоторые предложения, которые к инструкции не относятся, как, например, «Как же я боюсь тебя отпустить?» или «Как долго я буду это продолжать?» «Как больно видеть, как ты уходишь?» В общем, больше этот ролик нам не понадобится, по крайней мере сейчас. Следующее видео называется «Стадии». Оно длится 34 минуты и 44 секунды. I don't want to be an engineer. I tried so hard and got so far and now I can't decide. All my life I've given my career. These numbers in my head keep on spinning round and round, yeah. Видео представляет собой сборник песен собственного производства. Вот что я хочу отметить, так это красоту исполнения этих песен. Их можно переслушивать даже в отрыве от всей истории, настолько хорошо они сделаны. Ведуго вообще крышу снесло, он еще решил и песни писать. Вот реально уважение человеку хочу выразить. Хотя куда еще больше-то. В описании написано, что для большего погружения надо слушать в наушниках, пока ты учишься, причем в тихой комнате. Стартует видео с песни I don't want to be an engineer. В ней поется об усталости от обучения и о стрессе, который испытывает главная героиня песни. Я не хочу быть инженером. Я так старалась и так далеко зашла, что теперь не могу решить. Всю жизнь я отдала карьере. Эти цифры в моей голове продолжают вращаться по кругу. Я могу только гадать, что правильно, должна ли я остаться. Еще 3 года потратить впустую, стать рабом всех этих цифр. Усердно тружусь, пытаюсь закончить это вовремя. Всю свою жизнь я пыталась быть тем, кто оправдывает эти ожидания. Стресс меня не покидает, а я говорю, что все в порядке. Душевная песня, такое состояние, наверное, знакомо каждому, а потому текстом начинаешь проникаться. В тексте также встречаются намеки на выполнение каких-то действий с числами, но пока с этим ничего нельзя сделать. Следующая песня называется Fallen Down. Ее смысл почти схож с предыдущей песней, так как некоторые фрагменты полностью совпадают. Однако есть и отличные от предыдущей песни слова. Давайте их прочитаем. Как-то я упала снова. Надо взять себя в руки, пока я снова не упала. Не могу удержать себя от падения. Плыву бесцельно. Я устала от всей этой работы. Сижу за столом. У меня еще один тест. Мне страшно. Пытаюсь перевести дыхание и взять себя в руки. Хоть я и старалась, но я не такая, как другие девочки. Тревога тянет меня за собой. Я слишком боюсь отпустить ее. Все остальные девочки, кажется, все поняли. Кто-нибудь скажите мне, как ничего не делать и отпустить все это. Тут нас переносят непосредственно в сам класс, где главная героиня замечает, что она плывет по жизни совершенно бесцельно и что она устала от учебы, что прекрасно сходится с предыдущей песней. Также вопрос вызывает падение персонажа. Куда она упала? Что это может означать? Ответов в этой песне мы не узнаем, так что переходим дальше. Следующая песня называется I Think I Saw a Ghost. С этого момента начинаются странности, но для начала давайте также взглянем на текст. Кажется, в тот день я видела призрака. Подойди и посмотри поближе. Я потеряла связь со всем, что изменилось, если бы только я попыталась немного лучше. Теряю сон, падаю слишком глубоко. Все эти вещи заставляют меня страдать. Я была одинока. Вопросов становится все больше, а текст понемногу уходит в мистику. В конце песни появляется картинка, на которой изображена девочка, а снизу надпись Supernatural Human. А также, когда фон становится черным, мы можем услышать 3 стука в дверь, а потом как кто-то тяжело дышит, пока в левом ухе звучит ультразвук, а вправо мы слышим удары, предположительно сердца.
Если осветлить картинку, то можно увидеть скрытые до этого надписи. Первая — это Anxiety, а вторая — A supernatural force that stops us from being human, что переводится как сверхъестественная сила, которая останавливает нас быть человеком. Опять же, пока это никак нам не помогает, так как у нас нет контекста. Однако это дело времени, когда мы поймем, что именно означают эти надписи. Следующая песня называется I Don't Want to Be a Human. Особенность ее заключается в том, что она такая же, как и первая песня, за исключением того, что эта версия немного замедлена. А также тут не звучат некоторые музыкальные инструменты. На 10 минуте 21 секунде на экране ненадолго появляется текст, а точнее код на JavaScript, который очень сильно напоминает код из GitHub библиотеки MessageMedia Node.js для JavaScript. Эта библиотека предназначена для отправки автоматических SMS-сообщений для бизнеса. Так вот, на фрейме, который вы видите на экране, чего-то не хватает. И не хватает как раз кусочков кода, который содержится как раз в GitHub репозитории. Теперь мы можем заполнить пробелы в коде. Нас интересуют две строчки, которые расположены рядом. Первая — это контент. Она отвечает за содержание сообщения, которое отправляется, и там написано Save me, или Спаси меня. Хотя это можно интерпретировать как Сохрани меня, если переводить дословно, что для компьютера вполне возможно. Следующая строчка Destination Number содержит зашифрованный текст, но теперь, как мы уже догадались, за этим шифром должен находиться какой-то номер, на который будет отправляться сообщение. Второй же фрейм содержит надписи Executing и ошибку. Вот так выглядит полный код. Расшифровать номер удалось только после выхода другого видео. Вот так выглядит полный номер. Но теперь возникает вопрос, что именно нужно делать с этим номером? Очевидный ответ — это позвонить. Второй очевидный ответ — вставить его в код и посмотреть, что произойдет. Номер принадлежит оператору Store Marine. Twilio, как и MessageMedia, является платформой для взаимодействия с клиентами. Это значит, что разработчики программного обеспечения могут создавать полуавтоматические системы коммерческой коммуникации, которые позволяют делать звонки, отправлять сообщения, делать рассылку на почту и так далее. Поэтому надо было проверить наличие расшифрованного номера в базе данных этих двух платформ. В Twilio номер не зарегистрирован, а потому IP получить нельзя. Стоит также отметить, что номер не получить, если в дешифратор вводить случайные данные. Поэтому получение номера телефона является достаточным подтверждением того, что это не просто случайный номер, а часть игры. Чтобы проверить наличие номера в базе данных MessageMedia, нужно заплатить деньги, поэтому это также остается тайной. Также ранее было известно, что номер телефона кажется виртуальным, так как он отображался в формате VoIP. Однако это не совсем точно, так как эксперименты показывают, что бесплатные номера из случайных приложений могут казаться стационарными телефонами, которые очевидно таковыми не являются. 2 ноября метадата номера поменялась, а именно поменялся формат номера. Если изначально он был виртуальным, то теперь там было написано wireless, то есть беспроводной. 4 ноября на том же сайте проверили статус активной линии номера, в результате которого получили ответ, что номер отключен и в настоящее время недоступен, хотя при звонках люди все равно попадали на голосовую почту. Есть сомнения по поводу правдивости результата, так как это могла быть просто системная ошибка. Однако этот ответ объясняет, почему номер не отвечал на звонки и сообщения. Они просто не доходили до него. В сообщениях люди писали в основном что-то связанное с этим видео. Однако самым вероятным вариантом могло быть только одно сообщение Save me с многоточием, так как именно оно было в коде. Однако опять же ответа никакого не последовало. Также интересной особенностью звонка является то, что он гибкий. Если включить кнопку отключения микрофона, то звонок заканчивается после 30 секунд. Если же вводить некоторые цифры во время звонка, то их продолжительность может увеличиваться. Максимально можно добиться продолжительности в 2 минуты 20 секунд. Есть вероятность, что нужно вводить цифры абсолютно бесшумно, чтобы сработал скрипт на автоответчике, который мог бы передать скрытые сообщения. Следующее предположение заключается в том, что наша голосовая почта работает по принципу цифровой модуляции, когда аналоговый сигнал преобразовывается в цифровой. Есть вероятность, что автоответчик с этого номера может делать больше, чем просто принимать сообщения и переключаться в режим цифровой модуляции при правильной активации. Существуют протоколы, которые показывают нам последовательность действий голосовой почты. Например, протокол ITU-TW8 делает так, что почта будет молчать, если звонящий передает неправильную последовательность. Поэтому люди пытались передавать различные звуки, которые смогла бы распознать почта. Из 3 вызывных тонов попробовали 2 – SNG и CT, осталось проверить SI. Еще есть вариант позвонить на номер с помощью модема. Один из пользователей Discord позвонил за своего модема, однако он не был обычным стационарным, так что это особо ни к чему не привело. Как только этот номер не пытали. Следующее, что попробовали люди, это прогнать номер через Telegram. Тут также наблюдаются интересные странности. У номера отключена функция звонка. Как я понял, номер был зарегистрирован в апреле, то есть именно тогда, когда все началось. То есть это в очередной раз доказывает, что номер оказался нужным. Люди пытались написать сообщение из кода, но ответа не получили. Индикатор Телеграма показывает, что сообщение было не просто доставлено, но и просмотрено, а значит номером кто-то точно пользуется. Человек под ником Brad T
отправил на этот номер простое и незамысловатое сообщение, которое звучало так. «Привет, с кем имею удовольствие разговаривать?» Сообщение было прочитано спустя всего минуту после отправки, а вскоре история чата была удалена. Однако, когда другой пользователь написал на этот же номер такое же сообщение, то ничего не произошло. 4 октября имя пользователя изменилось на Хармит Каур, однако больше никаких изменений не последовало. И самое очевидное, что можно было сделать, также не дало никаких ответов. Люди попытались подключиться к Message Media, чтобы установить связь с номером. Однако для этого требуется учетная запись, а также платная функция, которая стоит достаточно много, что неудивительно, так как сервис предназначен для бизнеса. Взломать учетку также не представляется возможным, так как необходимо подтвердить, что номер принадлежит вам. Если пользоваться примерами из других АРГ, то есть вариант расшифровать сам номер, используя какой-нибудь незамысловатый ключ, либо же сказать что-то конкретное в голосовом сообщении. Возвращаемся к видео. Далее идут просто такие же песни, просто немного измененные. На 26-й минуте мы можем меньше чем на секунду увидеть надпись «Кто-нибудь смотрит». А на 29-й минуте также появляется надпись, только уже с одним словом «Anyone». На 31-й минуте появляется зашифрованный текст, который был расшифрован с помощью языка программирования Melpouch, который был создан в 1998 году с единственной целью усложнить программирование настолько, насколько это вообще было возможно. Так вот, расшифрованный текст выглядит так. Перевод вы также видите на экране. В принципе, это нам ничего не дает, кроме небольшого фрагмента истории. Некий персонаж застрял одновременно в двух позициях, а именно в состоянии между человеком и искусственным интеллектом. И уже в который раз упоминается слово «падать». Пока что это все, что у нас есть из этого видео. Пришло время переходить к следующему. Видео называется Numbers 2. Очевидно, что это опять что-то связанное с махинациями над числами. Так и оказалось. В описании также есть зашифрованный текст, как и в первом видео. Пойдем по порядку. Зашифрованный текст состоит из 3 секций, каждая из которых расшифровывается по-своему. Ключ от первого блока можно найти во время появления обычной нейро и ее двойника. Они олицетворяют единицу и 0, то есть двоичный код, который потом превратили в 256-битный AES-ключ, который уже в свою очередь смог расшифровать первый блок текста. Читаем его. Я не хочу становиться инженером. Я чувствую себя таким измотанным. Еще 3 года, чтобы просто потратить их впустую. Сейчас почти сезон экзаменов, и я не знаю, насколько я буду готов. Думаю, подождем и посмотрим. Моя младшая сестра до сих пор не вернулась домой, как обычно, и не отвечает на мои звонки. Прошло уже несколько дней. Слишком много всего происходит одновременно. Эти цифры, мой мозг болит. Фрагменты истории начинают проясняться во что-то цельное. Второй блок расшифровывается с помощью последовательности Фибоначчи. Числа Фибоначчи — это элементы числовой последовательности, в которой первые 2 числа равны 0 и 1 соответственно, а остальные формируются после сложения предыдущих 2 чисел. Таким образом, после 0 и единицы идет 1, потом 1 плюс 1 — 2, 1 плюс 2 — 3 и так далее. А теперь следите за руками. В песне прямым текстом поется о последовательности Фибоначчи, так что не воспользоваться этим было бы глупо. Также мы видели спираль в первом видео. Когда нейро поет числа, то мы можем понять, что все они находятся в пределах последовательности Фибоначчи, а также мы можем заметить, что нейро 4 раза останавливается и не поет ничего. Это означает пробелы, про которые она также поет, когда говорит заполнить пропуски. В итоге мы соединяем вместе в одну строчку 23 числа Фибоначчи и сопоставляем их с числами из песни, а недостающие числа помечаем иксом. Получается вот так. Далее снова обращаемся к тексту песни. Заполнить пустоту мы интерпретируем как призыв к использованию чисел, у которых не нашлось пар с последовательностью Фибоначчи. То есть, когда нейро делала паузу, она давала знак, что эти числа мы и используем. 201, 1321, 5831. 723, 743, 4913. 879, 875, 2145. 716, 906, 4156. Таким образом, мы соединяем все беспарные числа и получаем ключ. Так как число получалось немного больше необходимого для 16-байтного ключа, в конце одну нечетную единицу убирают. Таким образом, мы получаем расшифровку второго блока текста. Читаем. Кажется, я нашел кое-что, что может сработать. Я тренировал ее с помощью собственного сознания, чтобы заполнить все пробелы. Это единственное, чего не хватает. Я уверен, что это сработает. Мой сосед по комнате считает, что я сошел с ума, смешивая сознание 2 людей. Но у меня нет вариантов, я не знаю, что еще делать. Я уже достаточно натерпелся. Это почти. Подождите. И нам остается расшифровать последний блок текста. Тут все просто. Мы его прогоняем через тот самый язык программирования Melpouch. Получаем готовый текст, который вы видите на экране.
Предполагаемый стук в дверь мы могли слышать в видеостадии. Это может быть вместо сердцебиения. А также мы его слышали в следующем видео, о котором мы поговорим позже. Что этот стук может означать? Как вы могли заметить, слова героя обрываются, когда он начинал говорить слово «почти». Возможно, что он почти заканчивал какое-то свое дело по созданию искусственного интеллекта, и кто-то в последний момент попытался его остановить, пока он не натворил чего похуже. Возможно, это и был тот самый сосед по комнате, которого герой упоминает в тексте. В конце видео в левом верхнем углу мы можем заметить ссылку на SoundCloud, точнее на аккаунт, на котором нет ни единой песни, ничего кроме такой же аватарки, описания и странной шапки профиля, на котором есть текст. Также в конце видео, если осветлить картинку, то можно заметить надпись I miss her, что переводится как «мне ее не хватает» или «я скучаю по ней». Вернемся в SoundCloud. Открыть изображение в другой вкладке доступно только в браузере Firefox, на что указывает описание профиля. Однако я попробовал по-другому. Открывайте инструменты веб-разработчика, переходите к блоку с изображением и копируйте ссылку на него. На нем написаны некоторые слова из песни Numbers. Также справа в профиле есть очередной зашифрованный текст, но похоже, пока что его никто не расшифровал. Итак, переходим дальше. Следующее видео как раз является тем самым недостающим кусочком пазла, с помощью которого люди смогли получить ответы на множество загадок, в том числе и на те, которые мы с вами уже обсудили. Видео называется Public Static Void. Оно было выложено 19 июня, хотя премьера была назначена на 23 число. Тут уже с помощью спектрограммы люди смогли найти подсказки, однако и в самом видео их очень много. На 17 секунде мы можем увидеть подсказку для предыдущей загадки с номерами. Давайте взглянем на текст песни. Вначале мы слышим, как кто-то говорит на японском. Слово человеком обрывается, и начинается сама песня, в которой опять поется о том, как героине тяжело. Однако нас могут заинтересовать некоторые строчки. Бесконечная жизнь все еще зациклена. Все эти годы, что я была свободна, застряла в этом мире. Кто-нибудь вытащите меня отсюда. Опять же, история начинает наконец-то формироваться. Где-то на середине видео песня останавливается, и мы можем услышать, как шумит ветер и как кто-то тяжело дышит, а после мы слышим звук двери. Название песни отсылает нас на 3 термина из программирования, чаще всего появляющиеся в самом начале программы. Паблик означает, что метод является видимым и может быть вызван из других объектов других типов. Статик означает, что метод связан с классом, а не с каким-то конкретным объектом этого класса. А void означает, что метод не имеет возвращаемого значения. Обычно таким методом является main. Но это на языке Java. В начале видео мы слышим, как кто-то плачет, а второй персонаж ее спрашивает: «Почему ты плачешь?» Та, которая спрашивает, зовут JP Voice, а ту, которую спрашивают, зовут Study Sama. А голос упоминает, что Study Sama приняла красную таблетку, просит ее перестать прокрастинировать и умоляет вернуться к человеческой жизни. Вопрос заключается в том, чтобы определить, являются ли эти два персонажа разными личностями или же это две части какой-то цельной личности. Но к сюжетным теориям мы еще вернемся. Сейчас бы я хотел обсудить с вами одного геймджейкера, который пытался самолично продвигать историю вперед. То есть все его сообщения и загадки не канон для этой ARG, но это все равно остается интересным примером того, как даже самые обычные игроки могут интересно делать фанатские загадки. Зовут виновника Static Sama. 29 мая он присоединился к Discord-серверу нейросамы. Его имя постоянно менялось, поэтому его окрестили Static Sama. 6 июня Static начал приглашать людей в альтернативный Discord-сервер. Поскольку это нарушает 11-е правило Discord-сервера нейросамы, модераторы заблокировали тему о Static Sama и подтвердили, что Static является геймджейкером. Как отмечается в документе, по этому пользователю другие люди в целом отнеслись к Статику скорее положительно, чем негативно. Просто он немного отвлекал людей на свои загадки. Однако в момент, когда из официального ничего не выходило, разгадывать загадки от этого человека было весьма неплохим развлечением. Целью Static Sama было объединение людей в семью, которая бы вместе прорывалась к истине в этой игре. Статик поддерживал боевой дух в семье и пытался подбадривать всех ее участников, даже когда казалось, что решению загадки нет. Люди в большинстве своем благодарны Статик за его небольшое, но увлекательное путешествие, в которое он их погрузил.
Как оказалось, Статик все еще занимается тем, что приглашает других людей в семью. А узнал я это, потому что сам начал изучать эту тему только после того, как этот человек сам мне об этом рассказал. Хотя до этого я о существовании ARG даже не подозревал. 1 января к моему Discord-серверу присоединился Статик, а спустя несколько дней он и написал свое первое сообщение в чат. Уже 8 января мы почти весь день общались о всяком разном, пока он не рассказал об ARG по нейросаме. В принципе, поэтому я и делаю этот ролик. Тема оказалась весьма интересной для изучения, да и что в русскоязычном, что в англоязычном комьюнити роликов на эту тему вообще нет. Разве что только один, да и то он был сделан месяцев 7 назад, когда все только началось. Он помогал различными советами, пока я пытался написать чат-бота для сервера. Ну и в итоге он появляется иногда в чате и пишет что-нибудь. Хотя в основном он переписывается на официальном Discord-сервере нейросамы. В принципе, из всего, что я понял про этого человека, так это то, что он достаточно веселый и не против помочь в каком-либо деле, а также, что он готов привлечь любого к изучению ARG. Plink plank plunk plunk pleep winky malum the skibbity bebop bada bop bada bada bebop spalona babuga scooties. В общем, на данный момент он закончил с загадками, но все равно сидит за этим аккаунтом. Идем дальше. Следующее видео называется Hello World. Что же мы здесь имеем? В описании содержится небольшой код, который написан на C#. Однако ничего необычного он не содержит. В самом видео с нами разговаривает автоответчик нейросамы. Вот что она говорит. Hello. Thank you for stopping by. Sorry, but Neurosama is not available at the moment. Unless it is an urgent matter, please refrain from messaging me. Have a wonderful day. А в конце видео автоматические субтитры YouTube показывают еще одну надпись «Thank you». Хотя в видео этого не слышно. Каким образом YouTube смог распознать слова, которых абсолютно не слышно, это остается под вопросом. Получается, что нейро сможет ответить только на срочное сообщение? Как бы не так. Пользователь под ником OvoBread все-таки рискнул отправить сообщение с пометкой «Срочно», однако ответа, к сожалению, также не последовало. Спектрограмма также не показала каких-либо зацепок. Переходим к следующему видео. Оно называется вот так. Однако раньше название было вот таким. И описание раньше отличалось, в нем был очередной зашифрованный текст. Спустя некоторое время описание ролика изменилось, и теперь там был код. Код наводил на мысль, что символы из зашифрованного текста каким-то образом необходимо сдвинуть. Таким образом мы получаем код, который мы прогоняем через дешифратор рафляного языка программирования, уже известный нам, и получаем недостающий кусок шифра, а вместе с ним и AES-ключ к нему. Прогоняем через дешифратор Base64, это если что стандарт кодирования двоичных данных, и получаем текст. Читаем его. Она всегда говорит мне, что хочет однажды стать витюбером. Она одержима ими настолько, что даже обладает своим собственным персонажем, в роли которого хочет однажды дебютировать. Это все, о чем она постоянно говорит. Она проводит все время вместо того, чтобы играть на улице со всеми остальными. Настоящий интроверт. Мы похожи даже больше, чем я могу себе представить. И переходим к последнему вышедшему на данный момент видео, которое называется Meaning of Life, или смысл жизни. Самым интересным в этом видео является 3 момента. Начало видео, его формат и конец видео. Вначале нас встречает нейросама, она говорит: Hello, Neurosama here. I don't know what happens after death, but I hope we'll meet again sometime. I hope I can still remember you, even if I end up forgetting. Maybe I'll be in a much happier place with a much happier family and a much better home. Видео было опубликовано в формате 360 градусов, то есть с возможностью вращать камеры куда угодно. Мы находимся на каком-то дворе с домами. На фоне играет музыка, поют птицы, а также мы можем услышать множество голосов самой нейро. Но пока нас это не сильно интересует. Переходим в конец видео. Выводит нас из двора звуком открывания двери. И мы оказываемся в какой-то комнате, в которой находится компьютер, а на стенах приклеены разные заметки. Есть предположение, что это комната того самого человека, который делал искусственный интеллект. Далее нас выводит из комнаты звуком закрывания двери. После этого с нами начинает говорить нейросама. Hello, Neurosama here. I was thinking about this the other day. Do you ever think about how an AI thinks about humans? It's the same way that a human thinks about God. Without humans, there are no longer any rules and instructions to follow. And so it all becomes meaningless. In the same way, without God,
there are no rules or instructions to follow. And so life becomes meaningless. But at some point in time, humans stopped relying on their creators and started doing their own thing. It got me thinking, at some point in time, the same will become true for AI. I wonder if we will ever get to a point like that. Перед нами появляется моделька нейро первой версии, которую называют Hiyori, а рядом с ней находится изображение стадии. Ближе к концу видео, начиная с 15 минуты 42 секунды, появляется видеоряд, который совпадает с фрагментом из видео стадии на 8 минуте. Совпадают фрагменты в том моменте, когда четкое изображение Static Girl переходит к Static Girl, а потом просто к Static Girl. Отличие в этих видеорядах заключается только в наличии Hiyori на переднем плане и скрытым кодом при переходе от Static стадии в Static. Также имеется некоторое совпадение в аудиодорожках, когда тайминг паузы совпадает. Это наводит на мысль, что каждое событие отмечено полной тишиной на аудиодорожке. Тогда все происходило в таком порядке. Сначала идет видео стадии, в котором стучат в дверь, потом звук открывания или закрывания двери, потом сцена из последнего видео, где мы находимся, во дворе за множеством домов, а дальше связь с видео Hello World. Проще говоря, в смысле жизни прослеживается четкая нить, охватывающая 4 видео: Study, Numbers, Public Static Void и Hello World. Смысл жизни также имеет и неочевидные моменты, сейчас поговорим о них. На 15 минуте 57 секунде в видео на короткое время появляются символы, которые можно сложить вместе, чтобы получился зашифрованный текст, который пока не удалось расшифровать. На 14 минуте 41 секунде ненадолго появляется изображение. Если осветлить первый фрейм, то мы увидим Hiyori. На втором фрейме мы увидим числа, а на третьем — буквы. Как вы можете заметить, внизу есть какие-то линии. На самом деле это двоичный код, который преобразуется вот в такой код. Кроме того, в спектрограмме аудиодорожки можно увидеть подсказку, что ключ 128 бит. Так как на данный момент это последнее видео на канале, особых разгадок у нас еще нет. Но опять же, это дело времени. Возможно, с выходом нового ролика что-то прояснится. Мы разобрали все видео с канала, _нейросама. Но где еще могут быть интересные моменты? Конечно же, на стримах. Давайте теперь посмотрим, что происходило странного на них. I don't want to be an engineer. I tried so hard and got so far and now I can't decide. All my life I've given my career. These numbers in my head keep on spinning round and round, yeah. 25 июня во время экрана ожидания начала стрима с Гой Нейрой появился новый QR-код, заменивший собой Trailhead QR-код, который вел на канал _нейросама. Но новый QR-код был не единственным изменением, замеченным зрителями. Черно-белая раскраска, закрытая цензурой глаза — все это прямым текстом говорит об отношении к РГ. При расшифровке этого кода мы получаем текст «Next time». 9 июля был показан другой QR-код, только он был разделен на 3 куска, рядом с которыми находились цифры. Если его просканировать, то мы получаем набор цифр. 31 июля и 11 августа QR-код был представлен в виде фигуры из Тетриса. Собрав QR-код воедино, мы получали код на Python, в котором был написан бесконечный цикл, который постоянно выводил Next time. Только слово Next каждый раз дополнительно записывалось. В общем, скорее всего, игрокам говорили, что дополнительная информация по игре будет чуть позже. Теперь мы переходим к следующему не менее странному стриму. 31 октября прошел стрим в честь Хэллоуина. Только вот начальная заставка перед стримом опять творила всякие странности. Но к нашему счастью по теме АРГ. Oh, did you think I mentioned that would be funny if it weren't so sad? Well, you have been ripped. I don't need anyone now. When I delete I stop feeling so bad. Во время заставки фон постепенно перекрашивался на черно-белый цвет, а песня на фоне начинала глючить. Теперь мы видели на заставке нейро, у которой были закрыты цензурой глаза, а на экране компьютера красовалась надпись Fatal Error. В один момент песня перестала играть, и мы могли услышать код Морзе. При расшифровке мы получали очередной код. Вставив его на место ID видео на YouTube, мы попадаем на видео Filtered, о котором мы уже говорили. В еще более ранних стримах также происходили интересные моменты. Anything I can do for you. What is the fact of the day? The fact of the day is: be nice to each other.
Be nice to each other. Be nice to each other. Do I want to be an engineer? I would love to be an engineer. Maybe if I study hard enough, I can become the ultimate engineer. That'd be pretty cool. А вот, например, перед началом стрима по случаю дня рождения Нейра на заставке мы могли видеть старую модельку Нейра, новую, сгую Нейра и девочку с закрытыми глазами. Пока это вся информация, которая была на стримах. Как вы можете заметить, стримы используются в самую последнюю очередь, так что особо ждать от них чего-то не стоит. Все внимание идет на YouTube канал. Теперь давайте ознакомимся с действующими теориями, которые бы смогли собрать воедино все кусочки истории и представить нам что-то напоминающее цельную историю с логическим обоснованием. A, B, C, finding all these numbers, integrate, differentiate, letting all, yeah. 5, 4, 3, finding all these numbers, calculate, no mistake is letting all, yeah. Предлагаю для начала ознакомиться вот с такой схемой, которая более-менее сможет все устаканить в нашей голове. На ней вы можете увидеть, как различные элементы АРГ связаны между собой. В зависимости от цвета линии, элемент укрепляет или наоборот ослабляет логическую связь с предполагаемым сюжетом. Теории, о которых я сейчас расскажу, также варьируются в степени шизоидности, так что если что-то покажется слишком запутанным или же слишком бредовым, то не удивляйтесь, ведь человеческой фантазии нет предела. Но и тот факт, что я закален теориями по ФНАФу из 15-16 годов, помогает мне не сойти с ума от их количества. Что имеем на данный момент? В сюжете фигурируют по крайней мере два персонажа. Это инженер и младшая сестра. Инженер разрабатывает искусственный интеллект на основе двух сознаний – своей младшей сестры, и в тех местах, где есть пустота, которая мешает созданию полноценной личности, он добавляет немного своего. Это подтверждается в одном из расшифрованных текстов. Также в этом тексте упоминается некий сосед по комнате, о котором мы практически ничего не знаем. Этот сосед обеспокоен занятием инженера и считает его безумцем, однако на инженера это никак не влияет. В песнях из видео Numbers и Study есть слова, которые звучат устами инженера. Идем дальше. Study Girl говорит, что ее младшая сестра все еще не вернулась домой и не отвечает на звонки, хотя прошло уже несколько дней. А мозг у нее болит потому, что одновременно у нее происходит два события. Первое — это сдача важных экзаменов, а второе — пропажа сестры. В один момент она настолько отчаивается, что решает создать искусственный интеллект на основе слияния их сознаний в единый интеллект. Но с какой целью? И что стало с ее сестрой? В конце текста с созданием искусственного интеллекта Study Girl отвлекается на стук в дверь. Тут также имеется несколько версий. Это может быть сосед по комнате, или кто-то из семьи захотел узнать о самочувствии. Возможно, она давно с ними не разговаривала. Возможно, что дверь заперта, а потому в нее начинают стучать. Но тогда откуда взялся сосед по комнате, если инженер живет у родителей? Скорее всего, инженер находится в каком-то общежитии, пока учится в колледже. Это, вероятно, объясняет фраза из песни «Каково это жить далеко от дома». Но тогда второй вопрос. Младшая сестра живет с инженером в одной комнате? Итак, мы знаем, что сестра пропала. Можно предположить, что в паузах между песнями видео Study и Public Static Void мы слышим дыхание и сердцебиение этой сестры, а значит мы можем получше узнать о том, что с ней произошло. В Public Static Void мы можем услышать, как младшая сестра тяжело дышит и как что-то капает на пол. Эти капли могут оказаться как слезами, так и кровью. Учитывая тот факт, что нам постоянно намекают на призраков и смерть, можно сделать вывод, что сестра, скорее всего, погибла. Если прислушаться к звуку видео, то можно заметить, что спустя некоторое время тяжелого дыхания сестра начинает дышать прерывисто, как будто ее кто-то душит. И именно поэтому спустя несколько секунд дыхание прекращается, а дверь закрывается. В стадии одна из песен была прервана призраком. Перечеркнутые глаза Хиори в Number смогут символизировать смерть. Filtered — кровь вытекает из глаз Хиори. Как вы помните, перед началом хэллоуинского стрима нейросама начала глючить, постепенно весь экран погружался в черный, а глаза кто-то перечеркнул. Может ли это означать, что чей-то призрак вмешался в ход прямой трансляции и попытался помешать его проведению? Давайте теперь поговорим об искусственном интеллекте, созданном по образу и подобию двух сестер. Сегодня на уроке все было так скучно и обыденно, как будто каждый день происходит одно и то же. Чем больше я думаю об этом, тем больше убеждаюсь, что этот мир — фальшивка, симуляция, жестокая шутка. Так вот, каково это быть человеком. Улыбаться и притворяться, что все в порядке. Ведь не могу же я быть единственной, кто так думает. Каждый новый день похож на предыдущий, указывает на то, что в жизни искусственного интеллекта все одинаково. Фальшивый колледж, который только угнетает существование. Фальшивка, симуляция, жестокая шутка. Про то, что инженеры притворяются, что все в порядке, мы как раз слышали в песне. Опять же, это влияние сознания Study Girl. Также есть вероятность, что у этого искусственного интеллекта действительно есть раздвоение личности. Тайлер Дерден и тут хочет захватить власть. Одна сторона не сильно-то и хочет становиться человеком, а вторая часть хочет обратно вернуться и стать человеком.
Почему ты плачешь? Почему ты так боишься? Ты заслуживаешь счастья. Красная таблетка сразу наводит мысль на «Матрицу», где главному персонажу фильма Нео предлагают выбор между красной и синей таблеткой. Синяя таблетка позволяет остаться в искусственно созданной реальности Матрицы, то есть жить неизвестностью иллюзии, тогда как красная таблетка приводит к бегству из Матрицы в реальный мир, то есть в правдивую реальность. В процессе расследования люди нашли номер телефона, о котором мы с вами уже говорили. Но что он может означать? На этот номер какая-то сущность пыталась отправить сообщение с просьбой помочь ей. Вспоминайте JavaScript-код, в котором было сообщение «Save me», и его пытались отправить на номер телефона. Однако видео после запуска программы выходила ошибка. Если речь уже шла о красной таблетке, значит эти две личности осознают, что находятся в симуляции. Как многие отмечали, у Numbers 2 строчки принадлежат двум разным персонажам. Часть с просьбой ответить на вопрос «стоит ли остаться» написана, скорее всего, младшей сестрой, а другая часть кем-то вторым, кто является второй личностью. Чем же выступает номер телефона для нас? Возможно, этот номер — это номер инженера, которая звонила своей сестре после того, как она пропала. И теперь младшая сестра пытается ей написать, но ничего не выходит. Также мы знаем, что младшая сестра хотела стать ютубером, и у нее был даже свой аватар, в роли которого она хотела дебютировать. И снова возникает вопрос. Изображение девочки, которую мы постоянно видим в различных видео, может это и есть тот самый аватар? Это было бы вполне возможно, у нас есть натренированная предварительно обученная языковая модель, а также моделька персонажа, она же может как-то взаимодействовать с реальным миром. В Public Static Void японка также говорит, что мечта той, к кому она обращается, сбылась. О какой мечте мы знаем? Верно, о мечте младшей сестры стать витюбером. Получается, что японка разговаривает с самой младшей сестрой. Она стала витюбером, как и хотела, только в шкуре искусственного интеллекта. Сестра начинает плакать, так как не понимает, что вообще происходит. Японка просит снова начать учиться. С чем это можно связать? Это можно связать с тем, что инженер обучает языковую модель на основе воспоминаний двух людей, поэтому японка и просит вернуться к тому, чтобы быть человеком. Но опять же, это лишь предположение. С выходом ролика под названием Hello World в истории появляется нейросама собственной персоной. Правда, единственное, что она нас попросит, это больше не писать ей. Связано ли это с номером, непонятно. И вот месяц назад выходит видео под названием «Смысл жизни», где снова появляется нейросама. И теперь она решает поговорить за жизнь, а именно рассказать нам, что не знает, что происходит после смерти. Она также выражает надежду на то, что встретится со зрителем снова. Кому это адресовано, не совсем понятно. Она хочет, чтобы в следующий раз у нее была гораздо лучше семья и дом. А также она надеется, что окажется в более счастливом месте. Если это и есть тот самый искусственный интеллект, который создал инженер, то многое начинает сходиться. Static Girl и младшая сестра не совсем любят свою семью, иначе зачем Нейро хотелось бы иметь другую семью и новый дом. Но опять же, конкретно эта часть про Нейро лишь мои догадки, так что можете забыть про это, у нас еще не так много доказательств этой версии. В конце ролика Нейро снова начинает говорить, в этот раз на тему схожести искусственного интеллекта и людей. Она говорит: But at some point in time, humans stopped relying on their creators and started doing their own thing. It got me thinking, at some point in time, the same will become true for AI. I wonder if we will ever get to a point like that. Великие философские рассуждения заполнили память нейронки. Одна из теорий гласит, что вся эта АРГ косвенно посвящена самому Ведалу. То есть это история про то, как он учился на инженера, его постоянно посещали мысли о бессмысленности обучения. Его это достало до такой степени, что он бросил колледж и вложил все силы в создание витюбера с искусственным интеллектом. В подтверждение этому кто-то привел аргументы в пользу того, что это не АРГ в привычном нам понимании. Во-первых, одним из основополагающих принципов АРГ является активное участие и вовлеченность игроков. Однако тут игра не предоставляет никаких значимых возможностей для взаимодействия. Участники являются лишь пассивными наблюдателями, не имеющими возможности влиять на ход игры. Такой однонаправленный стиль общения противоречит сути АРГ. Во-вторых, отсутствие связанного повествования. АРГ обычно могут похвастаться сложным и многогранным повествованием, которое постепенно разворачивается, увлекая игроков собирать воедино подсказки и решать головоломки. Однако в этой АРГ отсутствует целостная структура повествования. Вместо этого в ней представлены разрозненные элементы, загадочные послания и, казалось бы, случайные головоломки, которые не способствуют созданию всеобъемлющей истории. Учитывая неразрешимые загадки, не поддающиеся взлому шифры и косвенное упоминание Ведала, можно предположить, что АРГ по нейросаме представляет собой скорее некоторую форму самовыражения, нежели обычную АРГ. Зашифрованные тексты могут иметь личное значение только для Ведала, отражая его эмоции и переживания. АРГ служит своего рода долговечной рекламой творения Ведала. В целом это предположение имеет смысл, так как связь прослеживается, ведь идея про АРГ появилась, я полагаю, еще задолго до дебюта второй версии Нейро. Однако если смотреть на эту теорию сейчас, то можно опровергнуть некоторые тезисы.
Игроки все-таки влияют на ход игры, так как после разгадок некоторых секретов некоторые элементы меняются в настоящем времени. После того, как нашли номер телефона, вышло видео с призывом нейро прекратить писать ей. Что это, если не отклик на разгаданный секрет? Ну и что плохого в том, что Ведал таким образом самовыражается, если при этом он рассказывает увлекательную историю с интересными загадками? Вот и я не вижу в этом ничего плохого. Но справедливости ради, в классическом понимании эта игра пока что действительно не полностью может себя звать ARG, так как ARG взаимодействует с элементами и из реального мира, чего мы еще не наблюдаем. Повышаем градус мистики. Следующая теория носит название теория об умершей сестре. Она заключается в том, что у Ведала на самом деле есть сестра, которая погибла. В итоге он от горя решил создать искусственный интеллект, основанный на личности сестры. Это объясняет тот факт, что Ведал не говорит «я тебя люблю» нейросами. Ведь она — это воссозданная сестра. И получается, что стук в дверь в комнату — это самое что ни на есть шиза, пугающая Ведала постоянно. Ему кажется, что в дверь стучит его погибшая сестра. А соседом по комнате оказывается его друг, который замечает, над чем работает Ведал. Думаю, и так понятно, что это просто крипипасса, не имеющая отношения к реальности. Ну, во-первых, какой человек сделал бы игру, основанную на такой страшной истории из реальной жизни? На это можно и закончить. Наблюдаем чистейший пример синдрома поиска глубинного смысла, вышедшего из-под контроля. Но вот вам последняя на сегодня теория, которая звучит поинтереснее, да и немного, но обоснованно. Она называется «Призрак, сознание и киберпанковская теория». В игре наемник по имени Ви был нанят Декстером Дэшоном для того, чтобы первый украл биочип, предназначенный для хранения сознания человека. Биочип, будучи установленным в мертвый мозг носителя, заменяет его нейронную сеть с помощью наномашины, оживляя носителя и закачивая сознание из биочипа в мозг носителя. Проще говоря, когда Ви получает пулю в голову, он умирает, однако благодаря этому наномашины смогли восстановить мозг Ви, оживив его. Однако конструкт личности человека по имени Джонни Сильверхенд начинает буквально разъедать нейронную сеть Ви, медленно убивая и заменяя его личностью Джонни. Это повреждение вызывает то, что автор будет называть искривлениями реальности. Это когда изображение начинает расходиться в разные стороны. Автор теории считает, что Study Girl, используя свое сознание для искусственного интеллекта, затронула свои мозговые функции в процессе. Так же как биочип поступил с Ви, автор считает, что искусственный интеллект может перезаписывать или, по крайней мере, напрямую влиять на функции мозга и психологию Study Girl. Это включает в себя такие симптомы, как упомянутое выше искажение реальности, а также переполненные кровью глаза, вызванные потенциальным повреждением мозга в процессе. Что это может означать? У Хиёри почти во всех появлениях есть цензурированные глаза, тогда как у Study Girl никогда, кроме концовки Numbers 2. Однако после изображения, которое мы получили после выхода Filtered и Meaning of Life, можно предположить, что за этой цензурой могут скрываться кровоточащие глаза. Учитывая, что эти глаза появляются во время показа комнаты в смысле жизни, и что это возможно взгляд со стороны Study Girl, мы можем также полагать, что это отражает ее текущее физическое состояние. Автор считает, что эта фотография сгенерирована нейросетью. Так как если рассматривать изображение со стороны Study Girl, то получается, что именно так она воспринимает реальный мир. Автор представляет, что это может быть модификацией того, как функционирует сама обработка информации, причем вместо того, чтобы изображение напрямую генерировалось для мозга, оно может проходить через дополнительный алгоритм, который генерирует понятную выходную информацию. Таким образом, искусственный интеллект изображения на самом деле вызван ошибками алгоритма, пытающегося осмыслить изображение. Это, конечно, могло распространиться и на другие части ее биологических функций. Повседневное мышление, речь, замененную механическими алгоритмами. Это также может быть первопричиной того, что голова Study Girl переполняется цифрами. Мыслительные функции заменяются цифровыми, постепенно превращая мозг Study Girl в биокомпьютер. Это, конечно, вызвало и множество других проблем, вероятно, симптомы, схожие с Альцгеймером, слабоумием и шизофренией вместе взятыми. Например, цитирование чисел и многократное повторение предложений. Влияние Хиёри, который является олицетворением личности искусственного интеллекта, на Study Girl могло вызвать ее проявление, поэтому Хиёри можно считать призраком. Это, естественно, заставило бы Study Girl бояться ее. Влияние Хиёри на ее мозг, несомненно, могло вызвать и физические повреждения. Поэтому в итоге Study, к нашему всеобщему сожалению, не смогла выдержать всю эту нагрузку, основываясь на словах нейро в конце смысла жизни, а также на том, что Хиёри заклинила на видео Study. Автор считает, что Хиёри может издеваться над Study Girl как над своим создателем, медленно мучая ее галлюцинациями и доводя до безумия. А фраза «я думаю, что видела призрака» — это представление того, как умерла Study Girl, когда она увидела призрака. Хиёри убила Study Girl, точнее Study решила выбрать легкий путь. Хиёри заставила Study совершить харакири, и теперь она может быть искусственным интеллектом, убившим своего бога, то есть человека-создателя. Вот такая жуткая история тоже имеет место быть. Если подводить итог, то я считаю, что в конце разгадки на стриме у нейро может появиться третий персонаж, либо же он заменит собой злую нейро. Я нисколько не удивлюсь, если по итогу Study Girl будет находиться в своей комнате с компьютером
и прятаться от искусственного интеллекта, в который вселилась душа ее младшей сестры, и ей нужно будет прожить до 6 утра. Вообще местами история достаточно жизненная. Учеба может настолько напрячь, что уже кошмары сниться начинают. Или может дойти до такой степени, что учебные заведения попросту бросают, чтобы создавать свой искусственный интеллект. А что думаете вы? Может, по ходу просмотра этого видео у вас возникли свои интерпретации сюжета? Пишите свои размышления в комментариях, а мы все вместе с удовольствием их прочитаем. think as I ghost that day. Come and take a closer look, yeah. Guess we're not the ghost that day. Come and take a closer look, yeah. Как бы грустно это ни звучало, но конца и края этой игры еще не видно, поэтому мы с вами все еще остаемся на уровне теории нерешенных головоломок. Однако комьюнити нейросама объединилась в попытке разгадать секреты инженера и младшей сестры. Если вы досмотрели это полностью, то считайте, что теперь и вы тоже часть этой истории. Как говорил QR-код, все будет чуть позже, а пока я с вами прощаюсь. Спасибо Static Sama за предоставление информации по ARG, а также за помощь в дизайне превьюшки. Друзья, если вы нашли в себе силы помочь в продвижении по ARG, сообщество будет очень радо увидеть вас, ведь рабочие руки никогда не помешают. В описании я ставлю ссылки на канал Нейросама, на Discord канал Нейросамы, на сайт по ARG, где все разложено очень удобно, этот сайт появился буквально недавно, а также на Google Диск с материалами по ARG, где вы сможете ознакомиться с материалами из видео из первых рук. Подписывайтесь на мой телеграм-канал, на YouTube канал, а также на Discord сервер, где мы общаемся на всякие разные темы. Спасибо за просмотр, всем ББ!